Вася так, Вася. Да можно и Вася. А что нам Васю не спеть? Не слушайте! А разве мы шумели? Ну, Андрюша стучал еле-еле молотком по железной трубе. Я тихонько играл на губе. 8/5 размер соблюдая, Таня хлопала дверью сарая. Саша камнем водил по стеклу, Коля бил по кастрюле в углу. Кирпичок! Но не громко и редко, не шумите, сказала соседка. А никто и не думал шуметь. Вася пел, ведь нельзя же не петь. Пой, Вася! Рубай. А что голос у Васьки скрипучий, тогда то мы и сгрудились с кучей. Кто стучал, кто гремел, кто гудел, чтобы он не смущался и пел. Пой, Вася! Ой, Вася!